Ученые поместили обезьяну в тесную клетку, внутри был рычаг. Когда обезьяна нажимала на него, появлялась еда. Она радовалась и ела, потом нажимала снова и снова получала еду. Очень быстро обезьяна поняла, нажал на рычаг, получил награду. Но затем ученые изменили правила. Теперь еда появлялась случайно, не после каждого нажатия, а лишь иногда, и чтобы обезьяна продолжала гадать. И вот что произошло. Обезьяна начала нажимать на рычаг снова и снова, даже когда она не была голодна. Она стала зависимой и одержимой. Со временем она забыла, чего хотела изначально и зачем вообще начинала. Все, что она знала, это рычаг. Этот эксперимент показал, как отвлечение и случайные награды могут увести нас от настоящей цели. Подпишись.